Всем привет! Это первый раз, когда я записываю видео на канал «Просто держать телефон в руке». А все потому, что я хочу вам рассказать кое о чем. Я хочу рассказать, как расшифровывается аббревиатура ВПОР-ИСН. Не знаете, наверное, да? Расскажу. Она расшифровывается как «Владимир Путин очень расстроился и стучит ножками». Именно это мы сейчас наблюдаем в 41 городе. По всей стране идут сейчас около 100 обысков просто во всех наших помещениях. В штабах, ФБКшных, там, где живут координаторы, там, где живут их родственники, пилят двери, изымают, стращают, ну и делают все остальные вещи, которые обожает делать Владимир Путин, когда он расстраивается и начинает стучать ножками. В этот раз он очень сильно расстроился из-за умного голосования, ведь его любимое детище, его деточка, я бы даже сказал, партия «Единая Россия» просто разгромлена по городу Москве и сильно потрепана по всей остальной стране. Расстроился, да, стучит ножками. Совершенно очевидно, что операцию такого масштаба мог санкционировать только лично Путин. Вот когда он стучал ножками, представьте себе, сколько только живой силы задействовано, это сотни, возможно, даже тысячи людей по всей стране из разных ведомств. МВД, Следственный комитет, Росгвардия, ФСБ, судя по всему, и они одновременно, взяв молотки, побежали ломать двери. Скажите, пожалуйста, вот вы помните, чтобы у нас по стране такого масштаба происходила операция против коррупции, или против террористов, или против наркоторговцев? Но против наших штабов, просто против ФБК она происходит. В этом смысле ФБК круче, чем любой наркокартель. Plata o plomo. Мы отлично понимаем причины истерики Владимира Путина. Как же он теперь будет надувать щечки? Как же он будет доказывать, что за ним большинство? Ну, например, раньше, на прошлых выборах в Москве, единороссов, которые набрали больше 50% голосов, было 17 человек. А сейчас знаете сколько? 0. Средний процент кандидата «Единой России» раньше был 47, и они всех побеждали. А сейчас знаете сколько? 36. А знаете, какой средний процент кандидата против «Единой России»? 38. Что я хочу сказать в связи со всем происходящим? Я даже не буду тут долго говорить о том, что дело сфабрикованное, оно всем очевидно, что сфабрикованное, ведь они просто взяли и объявили криминальными деньгами все пожертвования, которые вы отправляете в фонд борьбы с коррупцией. Я хочу сказать в первую очередь о том, что мы свою работу не остановим, не прекратим, не переживайте. Действительно, скорее всего, у нас в течение какого-то времени будет довольно сложный период жизни. Ну, никогда у нас хорошего особенно периода и не было. Но, тем не менее, мы не сдадимся, восстановимся и будем биться с жуликами и ворами и дальше. Второе, я хочу еще раз поблагодарить всех, кто участвовал в умном голосовании. А именно благодаря вам сейчас Владимир Путин так сильно расстроился и так громко стучит ножками на всю страну. Это здорово, это уже само по себе очень приятно. Третье, я хочу, конечно, сказать слова поддержки всем тем ребятам, которые сейчас не увидят этот ролик, потому что у них идут дома обыски. Молодцы, держитесь. В-четвертых, я еще раз хочу сказать огромное спасибо всем, кто поддерживал ФБК, поддерживает. Я надеюсь, будет поддерживать, потому что сейчас нам особенно нужна ваша поддержка, любая, моральная, материальная. Правильно, Руслан, нужна нам поддержка? Очень нужна ваша помощь. Очень нужна ваша помощь и поддержка. Напишите, я не знаю, про нас просто какое-нибудь хорошее, доброе слово где-нибудь, или зайдите внизу по ссылке, отправьте нам донат. Ну и, наконец, хочу обратиться к тем людям, которые сидят в Кремле и устроили всю эту трешовую клоунаду. Господи, вы не просто воры, вы еще и полные ничтожества и трусы. У вас все есть, понимаете? И газеты, и деньги, и что угодно. И мы все равно вас на выборах побили. И все, что вы можете нам сделать в ответ, это бежать, выламывать двери, отнимать там телефоны и камеры у людей. Мы вас побили и дальше вас будем бить. Вас ненавидит вся страна. Вы жулики и воры. Подписывайтесь на наш канал, здесь говорят правду.